Друзья, всем привет! Сегодня мы с Александром выбрались на глухое зимнее такое озеро на зимнюю рыбалку. На зимнюю рыбалку с палаткой, с ночевкой, соответственно. Задача наша порыбачить, отдохнуть, поймать щуку и окуня. Естественно, жерлицы и окунь на удочку. Вот, забросились мы достаточно тяжело сюда, и еще нам идти километров 5 по озеру. Сейчас происходит процесс сборов уже на самом непосредственном озере. Сейчас это трясем. У меня рюкзак, стул. В общем, отдыхать планируем с комфортом. Ну что, Александр, пару слов? 5 километров я не пойду. Километр пройдено. Вышли сюда на озеро. Поднялся прям ветер. Хороший такой. Не знаю, слышно, нет. Тяжело идется, скажу так. Вот так все это выглядит. Фу, рюкзак капец тяжелый. Ну и вещей у нас, конечно, немало, так сказать. Решили все за одну ходку унести. Посмотрел, километр прошли. Фу, тяжеловастенько, нормально. Пока нормально, энтузиазм есть, нормально. Вроде бы место нашли. Сейчас там встанем недалеко. Покажу. Смотрите, ребят, как бобры покусали, обглодали. Да? Повалили дерево. И вот тоже, как они его красиво, да? Обдолбали. Но это я уже дровишек нам сегодня на вечер, думаю, хватит приготовить, покушать, поужинать, так сказать. Ну ладно. Продолжаем. Лучшая пища, да? Это быстрая лапша. Уже стынуть стало. Доширак. Ну что, дорогие друзья, покушали, посидели в теплой палаточке. Хорошо так что-то разморило. И пойдем сейчас ставить жерлицы с Александром. Берет свой шуруповерт. Жерлиц у нас сегодня 20 штук. Такие вот мы решили поставить уж наверняка. Вот. И сейчас вот здесь вот по озеру понатыкаем. Ну и будем ждать. Ну что, Саш, первая пошла. Саша, сейчас нас рассудят мои подписчики. Значит, спор в чем состоит? Значит, вот здесь глубина 15 метров, а вот здесь вот тростник. Глубина метра 2-3. Александр отказывается ставить сюда жерлицы. Да я тебе говорю, там 2-3 метра. Короче, он отказывается ставить жерлицы. Я его специально тяну сюда. Какой план, короче? Я думаю, что с глубины будет выход утренней мамки. Такой килограмм на 5, на 10, может даже. И как раз здесь уже свежий живец. И мы такие, хоба! И все. И завтра у нас, ну, как минимум, 3 попадется. Что думаете? Пишите в комментарии. Ну и как же без вечернего костра? Правда, все уже стемнело. Особо не поснимаешь. Ну что могу сказать, жерлицы поставлены, дрова нарублены, чай попили. Все, сейчас посидим у костерка и ляжем спать. А тем временем там у меня гречечка уже
тушеночкой закипает. Вот так выглядит внутри палатки у нас. Просто люкс. Раскладушки. Ну тут снег, понятно. Сейчас вот утрясаем, стелим. Костер уже догорает. Я за ним еще слежу пока. Потом его снежком прикидаю. Ну такая вот палатка. В общем, готовимся ко сну. Доброе утро. Спалось хорошо. Под утро маленько подмерз нос. Но это нормально. Ладно, надо вставать. Так, ну что, пойдем посмотрим, что там на улице. Красота. Ой, красота. Зимний лес. Ой, свежо, хорошо. Ну что, пойдем, Саша уже жерлицы посмотрел. Оказывается, сейчас пойдем, дойдем до него. Спросим. Саш, доброе утро. Доброе. Ну что, ты посмотрел жерлицы, как там? Одна холостая, один шнур. Все как мы любим. Шнур, что с ним, отпущен или съедим? Отпущен. Молодец, молодец. Ай, хорошо. Ну что, ребят, дошел я до своих жерлиц. Дальние, которые мои на дальнем кордоне. И должна быть мамка. И одна сработка есть. Вот если видно, они тут стоят у меня. 4 штучки. И вот флажок горит. Снега, конечно, вообще. Ну вот так бывает. Что поделать? Опа, ребят, на обратном пути вот иду к лагерю. Еще один флажок загорелся. Работает. Ладно, посмотрим в любом случае. Так, смотрим. Что-то есть. Что-то есть. Опа, есть. Опа. Вот такая вот. Такой шнурман. Ну что, щучка есть? Классно. Ну, мелкая, конечно. Отпустим. Мотает, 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 смотри. Ага, ага. Смотри, смотри. Пошла, пошла, пошла. Такой же шнур, что ли? Блин. А есть хоть эти-то? Ничего нету, да? Следов ни хрена. Пусти. Смотрите, ребят, как красиво. Скала, с нее вода стекает. Я уж там близко подходить не буду, что-то я маленько опасаюсь. Вдруг там лед. Хотя вряд ли, конечно, но ну такая вот скала. Обалденно. Вот у нее, сейчас думаю, попытать счастья по окуню. Половить классно. Бидон вообще, конечно, супер. Вот так вот, думаю, здесь прям посидеть. Как раз здесь вот такая небольшая заводинка. Типа, это я все так думаю. Сейчас вот здесь вот пробурлюсь и попробую половить. Короче, ребят, не клюет возле... Да нигде не клюет.
Сейчас подойдем к Александру. Он тут сел плотву половить. Поинтересуемся у него, как ощущение, ловится ли что-нибудь. Такая мрачуга поклевывает. Опа. Ну ничего, на живца пойдет. Кому надо живец? По 25. На обратном пути вот мы блеснили в тех краях окуня. Идем к лагерю собираться. Одна сработка. Посмотрим сейчас. Оп. Есть? Есть, блядь. Есть, да? Ну-ка, ну-ка. Опа. Ой, хорош, Сань. Ой, ну нормально. Пойдет, смотри. Вообще красавчик. Хорош. Ну что, доволен? Нет. А что нет-то? Где пятерка? Красивая, красивая. Смотри какая. Ой, вообще красотка. Тихо, тихо. Вообще какая, да? Ну сколько она, Сань, как думаешь? Да я думаю, Грамм 500. 500? Ладно, не будем выделываться. Килошник. Да не, ну килограмма нет, ну я думаю грамм 800 есть. Такая, ну, хорошая. Шнурочек такой относительно. Все. Ну, в принципе, все, рыбалка удалась. Классно, все супер. Место под палатку вот так вытаило под нами. Тепло было спать. Все, собрались. Костерок здесь остался. Летом, может, приеду сюда. Хорошее место. Вот. Все, последние сборы. Саня и Сани там. Вот. Собираемся, короче, и стартуем. Попутно проверяем жерлицу, собираем и двигаем в сторону базы. Полпути пройдено. Все нормально, полет хороший, жарко. Рюкзак греет. Сани в этот раз полегче. Меня Все. что-то не греет ничего. Сань, так я тебе могу рюкзак дать, ё-моё. Знаешь, как хорошо. Спасибо. У меня есть 2. В общем, короче, осталось примерно километра 2, наверное. Вот. И там уже будет, так скажем, выброска. Дорогие друзья, вот и подошло наше видео к концу. Мы добрались до машин. Все нормально. Вот так вот все это выглядит. База отдыха. Машину я здесь оставлял. С нами собака. Пьем чай. Собираемся и едем. Пару слов от Александра. Это был поход, а не рыбалка.